камин из больших бревен. Одно бревно сверху лежит, перекрыло огонек, и он подтапливается маленькими бревнышками, ну не очень, средними бревнышками, и получается древесный камин Хабхала, деревянный. Видите, какой большой камин, жаркий, тут жарит полностью. Сейчас сентябрь, сегодня 2, на улице было не жарко, я тут экстрим получил, и теперь у камина хабхальского греюсь и сушусь после дождика. Вот такой хабхальский камин.